Я более чем уверен, что коренной народ Донбасса, вот те самые донбассяне, про которых говорил Путин, что они воспользовались своим правом народов на самоопределение и провели референдум, они смотрели очень внимательно и слушали прямую линию Путина, ожидая, что он обратит внимание на их проблемы, да, на проблемы людей на оккупированной Донеччине. То бишь нет воды, проблемы с отоплением, проблемы с качеством воды, которая там даже есть иногда, да, нет работы, мусорники, бродячие собаки, беззаконие и так далее. Послушайте, за 4 с лишним часа Путин только один раз вспомнил про жителей оккупированных территорий на пару минут. Причем вспомнил только после вопроса Жени Поддубного, это Евгений Поддубный, военкор российский. Ситуативно живой в моменте, да. Давайте посмотрим, что он спросил. Я имею в виду Донбасс в первую очередь, и там очень остро стоит проблема водоснабжения. Проблема, которая обсуждается много лет у нас, и сейчас ситуация такова, что не только в Донецке, но и в других городах Донбасса, Горловке, Киевке, Дебальцево, да почти во всех городах, на самом деле, Донбасса, вода в дома подается нерегулярно, раз там в 2-4 дня. А кое-где и раз в неделю, да, Жень? Вы обратите внимание на фоне, как Путин кашляет. Что с ним такое, блин? Вода низкого качества. Те люди, которые живут на этажах выше 6, выше 5, вообще воду могут не увидеть, потому что нет просто напора. Выше 3-го, Женя. Выше 3-го вода, а то и выше 2-го не поднимается очень часто, ибо нет напора, да. А еще, и об этом вы не скажете, и пластиковые бочки, которые тысячами уже расставлены по республике, они лопаются на морозе. И... Собственно говоря, эта водная блокада, она рукотворная, мы это знаем. И мы это знаем. Конечно, она рукотворная, потому что, смотрите, до вашего твари прихода на Донбассе, с водой все было нормально, причем еще и налаживалось, да. Та же самая занедбанная годами Макеевка, она начала видеть воду к 2014 году. А тут опять бабах и все, рукотворная, конечно, потому что после 22-го, когда вы разбомбили всю инфраструктуру канала Северский Донец-Донбасс, люди перестали видеть воду. И да, это рукотворный памятник. Вот оккупированная Донеччина – это рукотворный памятник русскому миру. Вот все, что есть в вашем долбанном русском мире, вы все туда принесли, скомкали и кинули. Ага. Основная причина – это действие нашего противника. Но жители уже много лет, жители Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики живут с этой проблемой. Вот долго будут жить с ней, и мы пока не можем, в принципе, ответить на этот вопрос. Спасибо большое. Женя, извините. Кашляет, кашляет. Что за президент у вас? Знаете, откуда берется эта проблема? Основной водозаборы, там система водоснабжения основная, она находится за Славянском или за Славянском. Или за Славянском, или за Славянском. Мы взяли Купянск или Купянск. Мы взяли Константиновку или Комсомольск. Это какая разница? Основная система находится там. На территории, которая, к сожалению, до сих пор контролируется противником. И она кардинально может быть решена в старой системе отсчета, когда эта территория будет находиться под контролем наших вооруженных сил. Кардинально может быть решена в старой системе отсчета. Что значит в старой системе отсчета? Я подозреваю, что Путин имеет в виду, что может быть восстановлен канал Северский Донец-Донбасс. Он не может быть восстановлен больше, не может быть. Да? Его можно только заново выстроить. Это максимум. Чтобы его заново выстроить, это нужен проект, это нужны исследования, разминирование, строительство, колоссальные бюджеты и так далее. И плюс ко всему, канал Северский Донец-Донбасс для того, чтобы он питал
Донбасс водой, он подпитывался еще каналом с Днепра. Вы будете идти до Днепра, вы будете дончанам рассказывать, что ну до Днепра дойдем, тогда, значит, может быть, будет. Ага. Но не только. Есть возможности, вы знаете об этом наверняка, строительство водоводов, поиска воды на подконтрольных нам территориях, бурение и так далее. И так далее. Вот тут тоже, да, такой и так далее. Нет, секундочку, Путин. Не и так далее. А вы, где ж вы ищете воду, твари? То, что вот там бурение, это липуха. Бурить скважины для того, чтобы питать регион, это нонсенс. Да, да, люди бурят для того, чтобы там дома запитывать, даже многоэтажки. Это не выход, это ситуативное решение проблемы, это ладка, липуха, да? Скважины, ну, как бы там ни было, с них же вода тоже уходит, это конечный ресурс, тем более на Донбассе, да? Да. А где вы ищете воду? Ну, не считая водохранилищ резервных, которые вы с 22 года уже просто высушили, выпотрошили, там уже воды нет, все. Вы ищете воду и находите ее, конечно же, в шахтных водах, затопленные шахты, которые не работают, да? Конечно, Путин, да. Но только об этом Путин не будет рассказывать, потому что нельзя рассказывать народу России, что мы освободили земли и просто ввергли их в какой-то каменный век. Угу. Один водовод построен, есть возможность, сейчас рассматривается вопрос строительства еще одного водовода. Да ты что? Рассматривается вопрос в 2025 году. Вы построили водовод Дон-Донбасс, который дает в лучшем случае 250 тысяч кубов воды в сутки. Потребность Донбасса в воде 1 000 000 кубов в сутки. Да? Вы, построив этот водовод, сперли кучу денег, посадили за это замминистра обороны Тимура Иванова, вот, и не решили проблемы водоснабжения Донбасса. А постройка второй нитки, то, что там обсуждения ведутся, это все ложь. Потому что выводы ученых российских говорят о том, что нельзя строить вторую нитку водовода Дон-Донбасс, ибо тогда река Дон начнет мелеть. А тут даже дело не в том, что рыбкам в ней будет жить некомфортно, соме кому-то. Нет. Дело в том, что от реки Дон запитаны как минимум 6 больших городов России и куча еще там всяких маленьких. Да? То есть, построив вторую нитку, тот же самый Ростов, Таганрог останется без воды. И вот спросите себя, донбассяне, если Путину дать выбор, да, пики-то что, жители Донбасса или жители Ростова, кого он выберет, как вы думаете? Это вопрос риторический, конечно же, жители Ростова. Одна из ключевых проблем, которая досталась из прошлого, это водопотери. Потому что потери воды в действующих трубопроводных системах до недавнего времени составляли 68%. 68%. Это ж по данным Дениса Пушилина. Он ездит к Путину, говорит, 68%. Путин говорит, может 67%. Говорит, 68. 68,7. Ну это ж цифра, взятая с потолка. Ну. Сейчас они уменьшились, но все равно это 50%. Такая же цифра с того же самого потолка. Я обсуждал, безусловно, эти вопросы и с членами правительства, и с руководством региона. Но оказалось, что закрывать вопросы, связанные с водными потерями, это означает привести в нормативное состояние всю трубопроводную систему, которые не уделяли внимания десятилетиями. Там все развалилось. Да ты шо, десятилетиями или десятилетие? Большая разница, да? It depends, потому что в 2014 году с водой все было нормально. И мало того, даже улучшалась ситуация.
А вот с 2014 года, когда вот этот какой-то там выдуманный Путиным народ Донбасса воспользовался правом на самоопределение, вот с 2014 пошла жесть полная, ибо никто ни хрена не делал. Конечно же, за эти 11 лет все убили в хлам. Конечно же. Потому что система ЖКХ, за ней нужно следить, смотреть. Угу. Все развалилось, понимаете? И для того, чтобы привести в состав, в нормативное состояние эту систему, свести к минимуму, к нулю водопотери, денег нужно истратить столько же, как мне, вот во всяком случае докладывают, сколько стоит сооружение, строительство еще одного водовода. Но я хочу, чтобы нас услышали. Мы знаем проблему. Она остро является для людей. И мы будем делать все для того, чтобы решать ее и решить как можно быстрее. Полная чушь, полный бред. Я очень надеюсь, да, что жители Донбасса поняли, что вот на этой прямой линии, которая является, ну, де-факто срежиссированным шоу Путина. Это, блин, его шоу для плебса. Царь вышел, пообщался с народом и ушел к себе в замок. Да? Рапунцель, спусти свои косы. Все. Нету. Где вот эти вот сотни видеообращений от дончан, горловчан, мариупольцев, да? По поводу того, что негде жить, не за что жить, нет работы, все достало, где перспективы, где вода, где отопление, откуда столько тысяч бродячих собак и так далее. Это не пропускается на центральные каналы России. Потому что тогда ставится под очень большой вопрос вообще вот эта вот идея освобождения, да, то есть если вы, освобождая, все рушите, ну, в смысле. Та же самая там трубопроводная система, водопроводная система, вы же поймите, столько ударов артиллерии, сколько приходится на освобождаемые города, ну, все эти удары, они рушат все то, что под землей. Все трубы, стыки, коллекторы и так далее. Ну, конечно же, теперь нужно будет все менять. Нужно будет все менять само собой. Будет ли это делать Россия, у которой, ну, если не брать там Москву, Сочи, еще что-то, у нее же тоже проблем вагонище. Конечно, они не будут этого делать. Им просто нужна буферная зона между Россией и не Россией. К сожалению, такой буферной зоной стали наши оккупированные территории.